Детское радио представляет Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Дело номер 43. Под стук копыт. Да, записала. Видели со спины? Шла по путям. Да, совершенно согласна. Полное безобразие. Спасибо за звонок. Стрелка Семеновна, у вас такое лицо? Говорите скорее. Нет, ну как же так? Средь бела дня девочка гуляла по путям. Именно девочка? Куртка была розовая. Что еще заметили? Шла странно. Через шаг останавливалась и руки вроде к лицу подносила. Что делала, не разглядели. Свидетели стали ей кричать, девочка и убежала. Очень интересно. Очень опасно. Ведь нельзя ходить по путям. Там же поезда носятся с бешеной скоростью. И как ей вообще могла прийти в голову идея на эти пути выйти? В этом и кроется разгадка личности нарушителя. Поехали, разберемся на месте. Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Вон там платформа, откуда девочку заметили. А вон там она гуляла. Ага, в расписании большой перерыв. Поездов больше часа не будет. Можем осмотреться, вдруг что-то и найдем. Следы? Нет, следов, конечно, нет. Тут камни. А вон там что лежит? Там камни, сами говорите. Да вон, между камнями застряло. Что-то черное, круглое и плоское. Пластмассовое. Впервые такое вижу. А на кружке наклейка «Черный глаз». Это что, черная метка? Что-то шпионское или пиратское? Девочку заставили выйти на пути. Рановато делать такие выводы. Слева от дороги высокий забор. А что справа? Газон с травой. Полоса отвода. Так ведь называется свободная земля вдоль железнодорожного полотна. Правильно. А за полосой что? Дорога. А дальше кусты. Да, высокие густые кусты. Отлично. Вы, Стрелка Семеновна, идите к дороге. Вдруг что удастся там найти. А я пока кое-что поищу в интернете. Очень интересно. Стрелка Семеновна, какие новости? Мне даже как-то неловко говорить. Не томите. Что вы там нашли? Очень неудобно, но вы сами попросили. И я нашла конский навоз и следы. Человеческие? Нет, лошадиные. Ну что ж тут неудобного? Где лошади, там и... Теперь мне все понятно. Виновата девочка? Скорее лошади, но с ними ничего не сделаешь. А вот девочку найдем. Стрелка Семеновна, вы сейчас идите в ближайший дом культуры. Там проходит выставка юных фотолюбителей «Живая природа». Найдите автора, делающего фото лошадей. Это и будет наш нарушитель. Ну почему фотограф? Ладно, вернусь, расскажете. И не забудьте на обратном пути в магазине купить упаковку сахара в кубиках. Мы будем угощать лошадей? Мы будем пить чай. Дело на 2 кусочка сахара. Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Шерлок Семафорыч, гениально! В Доме культуры выставка фотографий. Фотограф лошадей девочка? Да, Нина Орлова. Я строго с ней поговорила. Она оправдывалась, что с путей самый лучший ракурс для фотографии. Да, тут же неподалеку конный клуб. Вот по этой грунтовой дорожке каждый день лошади с всадниками несутся галопом. Грива развивается, хвост развивается, красота! От кустов фотографировать неудобно, а вот от железной дороги... Ай-яй, как нехорошо. Даже ради хорошего кадра нельзя выходить на пути. Я так и сказала.
Но как вы догадались, что она фотограф? Элементарно. Я посмотрел в интернете. «Черный глаз» — это логотип. Он принадлежит фотокружку нашего Дома культуры. А черная, круглая — это крышечка от фотоаппарата. Сами говорили, девочка странно шла. Постоянно останавливалась. Это она останавливалась, чтобы кадр сделать. Пристреляться, как говорят профессионалы. Лошади поскачут, там уже будет не до дублей. Потрясающе! Кстати, я принесла сахар. Давайте чай пить. Ну, вы правы, Стрелка Семеновна. Отложим несколько кусочков для лошадей. Красивые это все же животные. Несутся галопом, грива развивается, хвост развивается. Железнодорожный детектив или приключения сыщика Симафорыча. Продолжение следует.